Мы переходим к нашей постоянной рубрике, полюбившейся нашим зрителям, чудова трика. И первым номером в сегодняшней тройки это та самая стабильность, которая была обещана партии регионов. Давайте посмотрим. Вот, друзья мои, это кладбище возле вышки нашей. Вот она стабильность, друзья мои. Да ну, вот просто я я э, лишний раз убеждаюсь в талантливости людей, которые занимаются политтехнологов партии регионов. Это надо было додуматься там поставить этот бигборд. Да, на самом деле это такой э, тренд, чёр, да? Черный чёр, чёр, юмор. Да, да, да ну где-то они же да, они не шутят, так видимо. Ну что ж, это было первым первым номером нашей чудовой трики. Дальше пойдет номер второй, то о чем мы говорили, Андрей Шевченко присоединился к одной из политических сил. Давайте посмотрим номер второй нашей чудовой трики. Вот это, естественно, шутка, да, о том, что Шевченко ну. вот так вот... Ні, насправді Андрій дуже видатний український спортсмен, Согласен. це видатний український футболіст, Та гордість і, і таким чином продавати конвертувати свою впізнаваність в невідомо що. Ну він же не є професійний політик. Він не є людина, яка, хоча б якийсь час займалася політикою. Ну він просто, і так як ми вже говорили, знаєте, стара радянська технологія. Коли обов'язково в п'ятірці повинна бути жінка, і коли обов'язково в п'ятірці повинна бути якась особистість, яку впізнають. Наталя Королевська ну, от придбала собі таку особистість. Ну, насправді я переконаний в тому, що це рішення не могло відбутися без благословіння банкової, так само, як і Наталя Королевська. Це проект банковий, про це знають всі. І так. Тут немає жодних проблем. В одному випадку, знаєте, от мені завжди жалко тих людей, які, котрих, от, от, як Андрій, да? от, от он попал, я уверен, що он. мое мнение. Не до конца понимает вот всю ситуацию, потому что ему как бы пообещали чего-то, видимо. Нет, и... на, самом, на самом деле да, я вот знаю Андрея лично и там очень уважаю как футболиста, как человека. В даже... в в не, футболисты вот однажды для а Украины что он запорочно, но а, я только что говоришь, что это просто использует как а, полит, политтехнологию, да? Есть, ну, помните, а, мы в нашей передаче говорили о том, что кто-то с ним сфотографировался на да, да, В чем смысл? Вот то то есть, Действительно. Считали, что в команде Натальи Королевской, что нечего предложить уже. Но ну, не дотягивают они к 5%. Надо что-то срочно делать. Давайте. Э -э и вот, знаете, вот когда то, то, что с приходом Андрея Шевченко в политику бывает, как, будут какие-то изменения в программе или что-то. Ну, ну, а ну, это мы да. посмотрим. И следующий номер, финальный номер в нашей чудовой э -э трики, Это мэр Черникова, господин гражданин Соколов. Давайте послушаем, что он сказал. Я свідомо обирався міським головою. Нинішнє законодавство, яким чином дозволяє виконувати функції і другій особі. Я хочу це зробити. З графіком певним не буду ознайомився на майбутнє, на всяк випадок, що у вівторок приїжджаєш, працюєш вівторок, середу, четвер, а п'ятницю, суботу, неділю, понеділок, а наступний тиждень у Черніги. Отак я хочу. Вот так вот хочет э, Черниговский городской голова, хочет быть и депутатом, и головой. То есть, э, читайте законы, я еще раз подчеркиваю, я, насколько я знаю, по закону это не, не разрешено. И даже просто, ну, по чеченским ценам, вот это, что ты хочешь, сесть на два стула сразу? Конечно. Обычно тот, кто хочет сесть на А два он сказал, стула, обычно, вот вы заметили, в конце сказал, я так хочу. Обычно можно сесть между стульев. Да. Я, бы, я бы советовал ну, жителям города Чернигова ну, обратить на это внимание. и Просто, ну, зачем вам нужен такой мэр? Который а не он беспоко... обещал, что не пойдет депутат, который, который не беспокоится о городе. И ему эта работа не устраивает. Он хочет получать еще зарплату депутата. Ну что ж, дорогие друзья, давайте подведем итог. Игорь, пожалуйста, начнем с тебя. На самом деле, э, начало большой, большой битвы, битвы за Украину. Э, я хотел бы пожелать всем небезразличным людям определиться. Э, и э, только так у Украины появляется большое светлое будущее. Сергей, пожалуйста. Я, я думаю, еще выборы. Осени 2012 года это будет квинтесенция развития Украины, насправді. Це буде напрямок розвитку України на наступні п'ять років. Якщо хтось готовий підтримувати партію регіонів, у те, що відбувається зараз у нас, те якщо ви вважаєте, що це нормально, будь ласка, голосуйте за них. Але я би радив голосувати за об'єднану опозицію. Ну що ж, дорогі друзі. Я всім желаю добра любові, робіть свій вибір, Пусть вам розум і серце. Це була передача Альбертонштейн. Любі вам увідімся через тиждень.